вчерашний мальчик дал присягу достойно родине служить. Всем сердцем парень верен стягу, готов и голову сложить. Но ведь солдат не аналитик, он должен выполнить приказ. За все ответственен политик, отдавший армии наказ. Вот тут собака и зарыта. Известны истины давно, дерутся свиньи у корыта, и на плаву всегда дерьмо. За власть политики воюют, народ бросая на солдат. Колоду власти так тасуют, чтобы достался им мандат. Но карты все давно краплены, а за столом сплошь шулера. Им наплевать на наши стоны, народ не слышат фраера. В угоду новой конъюнктуре средства оправдывают цели. Элиту воинской структуры преступно ставят на колени. Сначала Беркута плевали, была за ведьмами охота. А следом Крым преступно сдали, морская предана пехота. Когда не в чести уж герои, толпа рождает идиотов. И вот истории изгои усердно травят патриотов. Ликует пятая колонна и лижет волку зад баран. Уж под угрозой оборона идет державы дерибан. Но вспомним древние былины. Там царства жили без оков, где люди и армия едины. Так повелось спокон веков. И долг святой есть у солдата родную землю охранять. Держать в прицеле автомата всех, кто мешает детям спать. Ну что ж, в семье не без урода. И он решил угробить мать. Клянется армия народа, мы не дадим страну порвать.